Давай, са, э, короче, играем с самого начала. Ты э, играем игра «Меняй», ты рассказываешь свой э, день пройденный. Давай, утром. Проснулся утром, как обычно. Угу. Скатился с дивана. Ты правда скатился с дивана? Что ты выдумываешь, ты понял? Эта игра в том и заключается, чтобы ты не выдумывал, а именно рассказывал правду. Понял. Ну, ты ну, не конечно, ты... что я скатился. А, то есть ты скатился с дивана. Ну да, так раз скатился. А, ну с все, хорошо, скатился с дивана. Хорошо. Ну, для меня скатился, это знаешь, такой лежит так и упал. А для это, тебя что такое скатился? У меня мягкий ковер. Я на него. Ты на полу что ли спишь? Нет, не, я сплю на диване, но ну, просто когда, ну или вставать, знаешь, или я просто раз. А, Чик. ну хорошо, давай, раздавал. скатился с дивана. На мягкий ковер. Угу. О, меня. Скатился с дивана. И встал и пошел заниматься своим. Смотри, скатился с дивана на мягкий ковер. Скатился с дивана на мягкий ковер. Я говорю, меня. Ты тогда должен поменять на мягкий ковер. Ага. Понял, скатился с дивана. Куда? Куда? Скатился с дивана на пол. Меня. Скатился с дивана... Надо что-то другое. Да, другое вообще. Ну просто, можно сказать, я скатился по наклонной, стал наркоманом. Ну понял, я утром проснулся, скатился с дивана на... На пол. И стал наркоманом, да, Женя? Он скатился по наклонной. Ну, хорошо. Давай. Скатился с дивана на мягкий ковер. Меняй. Скатился с дивана на пол. Хорошо, на пол. Продолжай дальше. Не, продолжай, продолжай. Пускай будет так. Встал и пошел в ванную. Меняй. Встал и пошел... Коридор. Меня. Сейчас пока перечислим все площади квартиры твоей. Не, не захотел вставать, никуда идти. Вот, так остался лежать на полу. Хорошо, оставляем, давай. Потому что на нем мягко. Так. В итоге надоело лежать, за А спина решил все равно пойти почистить зубы. Так. Почистил зубы. Вышел с ванной. Меняй. Не, не чистил зубы и не шел в ванную. Не сразу идти есть. Меняй. Ты почистил зубы, вышел с ванной. Почистил зубы остается. Вышел с ванной. Меняется. То есть ты зубы почистил. Вышел с ванной. Меняй. Вышел с ванной. Не, меняй. Вышел с ванной. Вышел. А -а -а. Вышел откуда? Ну, допустим, почистил зубы, вышел с ванной, меняй, почистил зубы, вышел из себя. Меняй. Почистил зубы, вышел на балкон, почистил зубы, вышел Вышел Вок... <св> Вышел на улицу и пошел на работу, потом понял, что я не оделся. Вернулся назад. Ну, я сейчас Выдумывай, что хочешь. Давай. Почистил зубы, вышел. Почистил, вы... почистил зубы. Выбежал, может быть. Вы, <говорит> выскочил. <говорит> выскочил в окно. В ванной. В окно в ванной. Ага, <говорит> ага, Попал на кухню. <говорит> <говорит> Смежная ванна. Ну-ну. Куда? В окно. Если. Хотел поесть. Меня, меня. То есть я должен продолжить, Хотел. Ну или хотел. не хотел, да? Или не хотел. Не хотел выскакивать в окно, хотел выйти с ванной. Ну ты, ты выско, ты выскочил, ты выс, ты выскочил с на, на кухню и хотел поесть. То есть ты уже в окно выскочил. Ты хотел поесть. Давай, меняй. Хотел или не хотел. Или еще что-то другое. Продолжение, да? да. Ну, ты продвигаешь в что... историю, но ты рассказываешь о, э, ну, про правдивую историю, как ты шел на импровизацию. Ничего, слово на импровизацию. Приходите на импровизацию. В итоге я все-таки... Приготовил себе поесть с утра, угу. но перед этим сходил в магазин. Ты утром почистил зубы и пошел в магазин? Да. Не по... ты не поел, а пошел в магазин. Хорошо, пошел в магазин. Почистил Аня. Ну как? Было. Ты говори, как было? Почистил зубы. Вышел с ванной, выпрыгнул типа ванной. Ну понятно, да. И резко захотелось кофе. У -у -у. Приготовил, поставил чайник, воду налил, включил печку, так. насыпал кофе сахара сахаром, вода закипела, засыпал, залил, сделал, в общем, кофе себе. Ну, кофе же надо с чем-то, что-то сладенькое. Половинка пирожного лежала в холодильнике. Не, не, меня. Половинка. Ну, можно сказать, ну, моя вторая половинка я лежала в холодильнике. Ну, Бэ, да. ну это я, ты, ты давай свое. А ты понял я что имею в виду, что ты как бы вот в этот, в этот момент и придумываешь и можешь шутить или что-то креативное. Давай, половинка пирожного лежала в холодильнике. Половинка пирожного. Да. В общем, что-то я еще себе там приготовил. Нет, смотри, половинка пирожного лежала в холодильнике, меня. половинки пирожного я еще смотри половинка пирожного лежала в холодильнике я говорю меняй. ты можешь менять в холодильнике а, то есть, ты, ты можешь менять половинка пирожного Пирожный. ты можешь лежать половинка. половинка ты можешь менять полностью что-то да но, ну что-то да. да то есть ты, ты вот выхватываешь твой мозг должен выхватывать что ты меняешь вот давай, ты опять говоришь, половинка пирожного лежала в холодильнике. Я говорю, меняй. В итоге я взял эту половинку. Да, Йохан, бабай. <с ты <с меняешь, меняешь, что там лежало. То есть я тебе говорю, вот ты говоришь, я говорю, ты говоришь, половинка пирожного лежала в холодильнике. Я говорю, меняй. Я поменял, лежала. Убрал, лежала. Ну, хорошо. А что там? Скажи, валялась, допустим. Что, на что валялось. Хорошо, меняй. Половинка пирожного валялась в холодильнике. Хорошо, меняй. Да. Половинка пирожного валялась. Я буду поставлю видео и скажу, как я мучил, мучаю людей на сцене. Индивидуально. Мучение окончено. <свят> Спасибо. <свят>